Hi. Hello, nice to meet you. Это что за тараканы? Тараканы? Не тараканы. Я все равно не пойму. Давай попробуем. Пробовать новое. Вот эту? Хорошо. Надеюсь... Фу! Фу! Это тараканы. Это тараканы. Блять! Блять! Зачем? Зачем? Блять! Зачем? Зачем? Блять! Это сверчки? Это сверчки? Это сверчки. Это... Вы извращенцы. Извращенцы, вы извращенцы. Извините, вы хорошие ребята, но блядь, но сверчки... Пиздец. Невозможно найти еду. Херов 10-й раз ем этот херов рис. Почему нельзя нормально кормить людей? Просто рай тут для вегетарианцев. Если бы они тут вот заезжают в кафе, а у них тут есть то, есть все, есть это. Нифига подобного. В кафе вообще не продают еду. Если написано кафе, еды там нет. Кафе значит лимонад, пиво, кофе. Если повезет. Рядом со мной остановился продавец лотерейных билетов. Лотерейные билеты очень популярны здесь. Ими торгуют на каждом углу, и чаще всего такие фрики, которые, мне кажется, стесняются просить денег, поэтому продают лотерейный билет. Ну раз уж такая возможность, надо купить. Вот такой красивый. Что я должен с ним делать? Стереть даже негде. Негде стереть просто даже. И что? И что мне... А, мне нужно ждать розыгрыша или что? И что теперь? Все? Все? Все. И что делать? Дальше-то? Кивает. Кивает меня теперь. Да? Да. Покупайте, говорит, билеты. А, ну вот. И когда розыгрыш? А, наверное, все-таки надо ждать розыгрыша, я думаю. Надо телевизор теперь смотреть. По телевизору покажут, да? По телевизору? По телевизору покажут. А, по телевизору покажут. Понятно. А когда? А, вот когда. 30 ноября. А, 30 ноября покажут. А сегодня у нас какое? Сегодня? Сегодня? Сегодня покажут. Ну, будем смотреть. Будем смотреть телевизор. Come on. Come on. Что происходит? Вы что, с ума сошли? Вы что-то перепутали, по-моему. По-моему, ей не нравится. История такая. Регулярный, постоянный, непрекращающийся дождь. Ветер. Холодно. Мокрые носки. Я в сандалиях. Ну, не то, чтобы я сдался. Я просто понял, что я не хочу, чтобы было холодно больше. Не хочу. Не поеду я ни в какой Ханой больше. Не поеду на север. Поеду на юг. Обратно на юг. К теплому солнышку. К мелкому песочку. К добрым медузам. Не хочу просто. Не хочу туда ехать. Не буду смотреть на усыпальницу Хошимина. Идите нафиг, короче.